Он был ничтожный, маленькой былинкой в высоких зарослях бамбуковой родни. И если кто-то проходил тогда тропинкой, он видел небо в солнечные дни. Он видел над собой божественное око. И взор всевидящий всегда он ощущал. Он полюбил тот взор душою одинокой. И, радуюсь, чего-то ожидал. И вот однажды тихим летним днем Господь к нему явился. «Бамбук, — спросил он, — любишь ли меня?» «Люблю, — сказал бамбук, — и низко поклонился. Доверься мне, и я поведу тебя». Господь лопатой выкопал с корнями и бережно его пересадил. Затосковал бамбук. Часы казались днями. Так день за днем и месяц проходил. Но укрепились корни в новой почве. И начал он расти красивым и большим. «Как ты красив!» — шептали звезды ночью. Днем солнце с ветром любовались им. И он блаженствовал в своем великолепии. А как он Господа за все благодарил! Но вот однажды снова Господь к нему явился и, взяв топор, под корешок срубил. Ему казалось, ничего более он в своей жизни не переносил. Сейчас бы умереть, да только поскорее, а жить нет ни желания, ни сил. И вдруг он услыхал знакомый нежный голос. «Бамбук, — спросил он, — любишь ли меня?» «Люблю, — сказал бамбук, склоняясь, как спелый колос. Доверься мне, и я поведу тебя». И раскаленным до бела железом он внутренность стал выжигать до дна. И до тех пор он сжег ее и резал, пока пустой не стала вся она. Бамбук стонал и холодел от боли, но он доверился и должен был терпеть. Предался он во всем Господней воле и за нее готов был умереть. И взял Господь бамбуковые трубы и проложил через них водопровод. Бамбук был рад, что не родился дубом, ведь по дубу вода не потечет. И потекли живящие струицы через бамбук в ближайшие города, деревни, села и больницы. Но вдруг вода иссякла, и бамбук смутился и начал снова к Богу вопиять. «Господь, ты знаешь, как тебя любил я.
Ты знаешь, как теперь тебя люблю, и как старательно живую воду лил я. А вот теперь, хотя хочу, не лью. Господь сказал: давай проверим. Моя вода течет, как и текла. А ты, хотя себя мне сам доверил, в тебе самоуверенность была. И так, сказав, Господь напор усилил. И из трубы, хотя не без труда, большая жаба вылезла. И силой забилась чистая и свежая струя. Бамбук душой склонился, низко-низко склонился, как былинка на лугу, и прошептал: хочу, чтоб Бог всегда был близко. Я ничего без Бога не могу.